Если друзья, вы набирали Юра 55. Я один сегодня. Ладно, и сегодня у нас скрипка. Там у нас дрон, я сил. Сейчас, блин. Вот, и сегодня скрипушей. Юра, телефон нет. Сейчас. Вперед. Сегодня у нас только один скрипуш, который остался. Вискис. И сегодня мы всю коллекцию. Тут здесь виски. Тут я помню, когда очень было много. И сегодня сам ждал, помню. Это вкус. Здесь. Там еще и старые были. О, есть. Сейчас. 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 5 минут. Да, я в туалет пошел. Нельзя, 5 минут. Надо пока было, смотрите. Он. Пиши. Я просто, что наконец-то нашел. Тем более я их нашел на улице. На улице, понимаете? Не знаю. А вот это, а это его, который повторный. Там другие, это, да? Всего лишь. А нет, там моих. А вот, кстати, еще вот этих. Вот этих еще у меня есть. Вот эти, точно? Где-то вот эти. А, нет. Да, все. Или нет, давайте просто на всякий пожарный посмотрим. Давайте. Столько скрипушей отложу и берем. Я беру все аккуратно. Вот это все. Повторочка. Ну да. Повторка, как всегда, повторки. Старый серии. Ну, коч. Написано качество новое. Квадражить. Ну, пока вот такие. Старые вот так наложу. Давайте все пока. Последний. Желтый. Это желтый пакет. И желтый скрипыш. Олаф. Вторые знаки. Это молния крик. Мир. Рука-лицо. Джин. Вот Джин. Повторный. Вот повторочный. Ладно, на мою ложим мы. Все. Вот так будем щелкать.
Вот так под низ ложить. Это скажу. Белый каторожек еще. Микки Маус, не Мини Маус, который даже его не показал. Вот они. Фокус, фокус. Сергей Лайкиш. Повтор. Вот видите, прикинь. Прикинь. Привет. Нет, не светит. Кстати, я тут уже размешала, но тут уже... Фигня полная. И открываем фиолетовый пакетик. Это кто может быть вискис? Не вискис, тогда вот. В нашей стране нужен, ну я понял, уже бомбыш. Ой, не понял, как бомбыш. Они не офигели, точно, они не офигели вот такого мне давать муквину, чисто. Не поймешь. Лева. Не помню, Симба. Давай, повторка. Вот первый скрипыш, но он уже повторный. Потому что это все у нас не будет. Давайте вот тут вот так. Здесь внизу. Из красного пакетика обратно. Вот видите, желтый пакет. И желтые те. Повторные есть. Авокадо. Кадыч. А значит, это вот пустышка. В синем. Да, классный. Чего? Не так. У меня такой нет. И последний Данон и Магнит. Данон и Магнит, понимаете? Данон и Магнит. Данон и Магнит. Ну. Да! Грязный. Смотрите. Магнит. Наконец-то он у меня есть. Конец. Я просто такой прихожу в школу, они такие, мать, у меня магнит есть. Как акция началась, уже у кого-то был магнит. И нам это вот Данона или все посчитать. У нас повторных вот эти. У нас всего вот эти. Какие повторные? Вот это повторные. Вот это, вот это. Вот это. И вот это. Все. Итак, а вот это тоже повторное. Теперь посчитаем, сколько у меня скрипышей. Раз,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19. Теперь точно 9. Я что-то еле сбилась. Посмотрим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19. И 20. Кого еще? А кого у меня еще нет? А вот мой. Потерялся. Какашить мой. Ну что? Еще нет. 21. 21. Кого у меня еще нет? 22. 2. 22 пока. Кого-то здесь точно нет. Вот. Пока 22. Кто же еще? Малефисента. Малефисента. 23. И осталось только один. А кого у меня нет? Малефисента есть. Стоп. Кого у меня нет? Нет, я посчитал. Ой, пропустил. Стоп! Вот у меня желтый выпал. Нет, Легин. Догнуй. Чудо, чудо. Это 24-й. Это все мои скрипыши. Я понял. Всем пока, с вами был Ера55. Всем пока.